Вот в таком состоянии мы купили квартиру в Москве. У нас она вторичка, не в новостройке, как вы видите. И, естественно, там было все ужасно, все старое. И мы сразу приступили к демонтажу. И все начали рушить, крушить, ломать. Привезли целую большую бригаду. И они потолок, стены, пол, все начали сносить к чертовой матери. Что касается электричества, сантехники, все сгнило, все абсолютно, все они вырывали, сносили. Продолжение, конечно же, я буду дальше грузить.